Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Овен. Второй расклад. Что ждет? Второй прогноз на декаду на 10 дней с 1 по 10 июля. Давайте узнаем, какие там события на пороге, что нас ожидает с самого начала месяца. И июль месяц– это 7 число, вернее, с 7 числа планета Уран перемещается на время, на несколько месяцев в знак зодиака Близнецы. Потом он несколько ретируется назад, вернется в Телец, чтобы завершить все то, что он изменил за предыдущие 7 лет, и потом окончательно переселяется в Близнецы уже на 7 лет. Но это произойдет, вот этот окончательный переход уже в следующем году. Но вот эти месяцы, начиная с первых дней июля, это уже своеобразная подсказка, что нас будет ожидать в будущем, как знаки судьбы, мои дорогие. И поэтому будем внимательны к тому, что происходит вокруг нас, то, что мы слышим, видим, или как обстоятельства нашей жизни пытаются на нас воздействовать. Может быть, и через это тоже к нам приходят подсказки. В принципе, больше осознанности в этот период. Итак, что же вас ждет? Кто или что спешит в вашу жизнь? И мы достанем 3 карты. Решила видоизменить. Буду благодарна вашим комментариям. Что вас ждет? Как 3 события будущего. Так? Возьмем вторую колоду. И в связи с этим, что же случится или произойдет? В каком контексте? Или в какой сфере жизни вы будете принимать важные решения? Ну вот смотрите, перевернулась тройка мечей. Было то время, это карта не новых событий, всегда это карта подведения итогов и словно выздоровления. Нам говорят уже, сердце заштопанное. Но вот эти шрамы, да, они уже заросли. Но они как были, так они и останутся. Это какой-то наш пережитый опыт, который мы должны применять в виде той ситуации, чтобы не найти еще раз какие-то грабли или не попасть по собственной оплошности в какое-то дежавю, которое где-то напоминает прошлое. Потому что здесь уже как бы вас это не цепляет. Нет вот тех сильных разрушающих внутренних эмоций, когда мы с чем-то были не согласны, когда мы буквально словно кричали от боли. Вот какой-то такой очень болезненный опыт, мои дорогие Овны. Но, видимо, вот эти 3 карты не успела сказать. Что же случится, произойдет, значит, это может быть связано с конкретным, предположим, человеком, который вам доставил подобные эмоции, или пусть человек другой, но ситуация похожа. Пусть это будет не конкретная личность, а какая-то ситуация по работе. Или тот вопрос, которым вы занимались, кстати, долгий период времени. У нас Хирон в вашем знаке. И это всегда как раз символ вот этой тройки мечей. Это как израненный целитель. Это тот, который проходит какой-то свой сложный опыт проб и ошибок. И, может быть, приходит к выводу, что да, не всегда, даже из лучших побуждений. Или если мы построили благородные планы, и, может быть, мы кому-то помогали, ведь Хирон нам и говорит, помни, кому ты помогаешь. И, конечно, нужно быть благодарным, если в вашем окружении вы уже теперь будете видеть, скорее всего, июль вам даст многие подсказки, как будто будет демонстрировать, вот как на ладони, как проявились люди. Все зависит от вашей аналитики, но есть смысл что-то проанализировать. Может быть, это и как раз касается вашего окружения или каких-то ситуаций, которые будут вам где-то отдаленно напоминать прошлое, и вы как раз можете начать в каком-то новом ключе, словно выздороветь. Или окончательно по части вашего окружения будете принимать важные решения. Но то, что связано с людьми или общением, явно для вас, ну, как подсказка, как знак судьбы, можем сразу так сказать, будь внимателен. Вот здесь осознанность, да, или критическое мышление нам точно нужно включить. Итак, что случится или произойдет с 1 по 10 июля. И далее мы с вами на этой же колоде продолжим. В чем вы, как вам казалось, поставили точку, раз уж у нас так неожиданно пошел расклад.
а оказалась запятая. Я могу такое предположить. Некоторые дежавю могут повторяться. И к чему это все идет? Что будет меняться с первых дней июля? И далее мы спросим, какие энергии будут сопровождать вас в течение вот этой декады, вот этих 10 дней. И первая – это сфера ваших достижений. Вторая сфера – это финансы. И третья – любовь и личная жизнь. Ну вот давайте построим таким образом наш расклад и узнаем, что же для вас, мои дорогие. Вот, наверное, так, чтобы было лучше видно. Да, оставим таким образом. Итак, начинаем. Что же ждет, да? Кто или что спешит в вашу жизнь? Я надеюсь, все правильно понимают. 13-й старший аркан – это завершение. Не случайно перевернулась вам тройка мечей. Мы подводим итоги. То, что для вас не может служить прогрессом, но и правда на переходе, вот как раз связанном с транзитом Урана из знака зодиака Телец, который обозначает благополучие, достаток и много таких позиций, по которым мы чувствуем некоторую подушку безопасности или какой-то базис, или словно наш дом, наша крепость, да, тут ведь и вопросы могут быть связаны с жилищем, старший аркан у каждого по-своему. Здесь есть какой-то путь невозврата, или точка, точнее, невозврата. Но еще, может быть, в эту декаду вы будете, потому что мы спросили, кто или что спешит в вашу жизнь. Есть какое-то дело, мои дорогие овны, которое вы должны подвести к какому-то знаменателю. Что-то неизбежно заканчивается, и сколько ты это не притягивай словно за уши искусственно, но это не будет продолжено, мы можем потерять просто время. Это, знаете, как будущее уже у вас стоит на пороге, но оно не может полностью войти в вашу жизнь или поселиться, потому что словно место занято, вы что-то вспоминаете, или какая-то вот как по тройке мечей рана, она у вас еще не заросла, или, может быть, вы втайне надеетесь, что вернется человек, а нам говорят, не ожидай, тут что-то действительно завершается. Вы можете и узнать, кстати, какую-то тайну или информацию по части ваших надежд или того, что мы думали, а вдруг это произойдет. Но тут все-таки реальность, она спешит на ваш порог, это правда. И нужно быть реалистом от начала до конца. Не тратить время попусту или не тратить свою энергию, дать прошлому завершиться, сказать чему-то или кому-то спасибо и оставить это, чтобы идти вперед дальше. Что же еще ждет, кто или что спешит в вашу жизнь? Но, видимо, вот завершить нужно какой-то конфликт, мои дорогие. Может быть, и есть какой-то человек, будьте внимательны, но еще точка в отношениях не поставлена. Это все то, что я уже говорила. И, может быть, мы не можем с кем-то согласиться. Ну, никак, да? Но это и не значит, что мы должны принимать точку зрения какого-то другого человека, наступая на горло своим принципам. Нет. Но это также и не значит, что мы кому-то что-то доказываем. Пятерка мечей – карта конфликта. И если нам говорят, что ждет или кто или что спешит в вашу жизнь, да, тут с конкретным персонажем будет связана какая-то история и повтор. И вам дается это время для того, чтобы вы нейтрализовали все конфликты, свели все к нулю или приняли, что да, вот есть какая-то точка зрения иная, и я на это не воздействую, а и не надо, махнули рукой и пошли дальше. Или перевели какие-то взаимоотношения в нейтралитет, опять же, никому ничего не доказывая. Но, видимо, может быть, и вам кто-то пытается что-то доказать. Так вот, опять же, не должно быть какого-то спора. Значит, своеобразный, как знак судьбы, можете воспринимать это так. Вам может преподнести вот такой сюрприз, жизнь, когда повторяется какая-то история, или вы встречаете конкретного человека, или похожая какая-то ситуация, когда вам нужно как-то выйти красиво из нее, вот именно из ситуации этой, и никого не обидев, но из себя как будто не пустив в тираж. Поэтому будьте дипломатами. Вот дипломатия вам нужна, вы подводите итоги. С первой карты нам говорят. И должно завершиться, правда, какое-то ожидание.
Ваше будущее, оно словно в другом направлении. Но для того, чтобы вы сделали первый шаг, вам обязательно завершить какой-то бесконечный дождь или какой-то бесконечный конфликт совершенно необходимо. Поэтому вот в эту декаду будут еще те вопросы, темы, и вам нужно что-то именно завершить, закрыть, как бы очень красиво. Может быть, это и связано у кого-то с документами или с тем, что вы хотели осуществить, это где-то через согласование с чиновниками, у кого-то, может быть, и разбирательствами. Ну, так вот, если разбирательство, то лучший итог – это медиаторство, то есть договориться. И опять же, повторюсь, это не значит согласиться, а это просто принять чью-то точку зрения, на которую вы не можете воздействовать, для того, чтобы вас это не цепляло, не держало в прошлом. Тут ведь именно есть что-то, как в виде, например, пустого ожидания или конфликта конкретно, что вам мешает идти вперед. Вот так. Может быть, это связано с вашими взглядами. Вот давайте раскроем эти три карты. Так что же случится или произойдет в какой сфере жизни? Туз жезлов. Ну, в принципе, не говорят. Хотя некоторые подсказки по жезлам – это дела, работа, бизнес и сфера финансов. Или откуда к нам приходят эти самые финансы, мои дорогие овны. Поэтому будьте внимательны. Туз жезлов нам говорит о том, что вам нужно принять какое-то одно решение. Может быть, были надежды или было многообразие вариантов. Вот это нужно свести к какому-то знаменателю. По сути, туз – это и есть знаменатель, как будто как одно, как единица. И часто туз жезлов словно делит нашу жизнь, как граница. Это точка и невозврата, и новая точка отчета. И нам говорят, прошлое уже завершилось, а будущее еще не родилось. Мы чего-то не видим на будущее, поэтому для вас некоторое внимание нужно проявить, потому что вы сейчас принимаете важное решение. Давайте мы узнаем пятерка мечей и что случится или произойдет. Ну, все та же тема, мои дорогие. Вот из этой пятерки вы должны выйти, закрыть в прошлое дверь. Десятка мечей. Это когда нас уже не цепляет. Будьте внимательны к информации. Правильная работа, я бы даже сказала, с информацией. Почему? Да потому что мечи – это наш интеллект и аналитика. Никаких эмоций. Вот вам нужно безэмоционально и где-то себе не навредив погасить какой-то конфликт. Именно для того, чтобы дверь в прошлое была закрыта. И место словно освободилось. Вот что случится. Я не могу сказать, что тут что-то вот буквально случается. Но для вас идут, знаете, как добрые энергии, чтобы вы могли красиво завершить. Подумайте об этом. Итак, что у нас случится или произойдет по вот этой четверке кубков, как выбор другого направления или какой-то бесконечный дождь у вас должен закончиться. И тут действительно, как знак судьбы, карта Иерофант. По этой карте мы очень часто говорим нам по судьбе. Мы учимся проходить, может быть, как и какой-то печальный опыт и выходить, тем не менее, из него победителем. Не случайно есть такая поговорка: все то, что нас не убивает, делает нас сильнее. И поэтому вот как перевернувшаяся карта тройка мечей, мы оставляем прошлое в прошлом, это правда. Но вот эти шрамы, они не зарастут, но они теперь вам помогают. Но оставить нужно как ситуацию и идти вперед. И вам карта показывает, с чем это связано. Наверное, все то, что я уже сказала. Развилка вот такая своеобразная. Мы подводим итоги, и вот посмотрите, ваша дорога, вам как по аркану Иерофант, она наверх, вот эта лестница, вверх и вперед, как будто ввысь. Вам придется где-то ступенчатость эту проходить. Будьте аккуратны на этой тропе жизни, потому что когда эта карта выпадает, нам нельзя торопиться. Нам нужно себе сказать, очень важно это будет, что я многого не знаю, я могу предполагать, но какие там события, обстоятельства будут влиять на мою жизнь, ну, это не знает никто. А по Урану в Близнецах, да, на 7 лет, тут много чего такого будет, чего для нас как бы это вообще, ну, совершенно непредсказуемо. Поэтому одну ступень прошли, остановились, отдышались, осмотрелись, и только потом, корректируя планы, идем дальше. И, может быть, приобретаем как какой-то опыт, делая выводы,
так и готовы учиться, мои дорогие. Все-таки Иерофант – это и учитель, и одновременно ученик. Ну и правда, все то, что новое, все то, что неизведанное, оно требует новых энергий, новых методов. Ломка шаблона происходит по Урану. И для того, чтобы, ну, вот так вот прыгнуть в это будущее, все-таки есть какие-то темы, вот первую декаду июля, которые вам нужно завершить. Ладно, давайте мы с вами узнаем, в чем вы поставили точку, а оказалась запятая. У кого-то это вопросы, посмотрите, любви, и у вас туз чаш. У вас очень продуктивное время, мои дорогие овны. Я должна вам сказать, вам ничто не мешает от вашего настроя или настроения, а настроение как раз будет неплохое. Это, знаете, вы даже можете чувствовать, вот когда два туза выпадают, мы всегда чувствуем эти энергии, что это как энергии силы, вдохновения. И, знаете, с одной стороны, это жажда свободы, причем в каком-то совершенно новом ключе, и одновременно своей собственной ресурсности. Не упустите это волшебное время. Мне так и хочется сказать, потому что, когда мы ставим в чем-то точку, да, вот первый – это 13-й аркан, но это мы освобождаемся, выздоравливаем на самом-то деле. И где-то в некоторых колодах это тоже прописано. Это и освобождение, и выздоровление, потому что какая-то тягостная ситуация, да, она еще пока зависит от нас. Поставим мы в чем-то точку или искусственно будем педалировать что-то, а оно не идет. Здесь, знаете, как знак судьбы или подсказка судьбы. И если ты видишь, что какая-то тема у тебя как пролоббирует, провисает, или тебя приводит как к какому-то, знаете, как какой-то стене, и вы упираетесь вот во что-то твердое, но нет, как будто не открываются эти самые двери. Так вот, подсказка в том, что, может быть, вам в этом направлении не надо. Для вас тут нужно сделать что-то красиво. И пусть это направление будет буквально у кого-то связано с человеком, а у кого-то из вас. Ведь если мы говорим об Уране, он нас заставляет методы менять, привычки менять, шаблоны ломает иными словами. Поэтому здесь какой-то, ну, как конфигурация новых проб, может быть, по части, как вы будете действовать, или обретение каких-то полезных привычек, какой-то себе программы жизненной построения совершенно иной. И действительно, если вы говорили, в чем-то вы могли поставить точку, тут ведь может к вам и вернуться какой-то проект. Может быть, вы уже будете готовы к этому. Есть все-таки, как и жизнь подводит итоги, старший аркан. Вы не только вы могли даже, или кто-то поставил точку, но и вы сами могли уже себе сказать, что нет, вот туда я больше словно не ходок, туда я больше не ногой. И вдруг в самый неподходящий момент возвращается человек. Так вот, если что-то приходит в вашу жизнь, вот этому уделите особое внимание. Это тоже как знак судьбы. Значит, нам не говорят, на какой период времени или очень надолго, но все же на какой-то период вам нужны какие-то взаимодействия. Вот с данным человеком или с конкретной ситуацией вам нужно что-то продолжить. Причем для вас в этом будет какой-то очень существенный плюс. И давайте мы узнаем, и к чему же все идет. А вот у вас выход из этого вечного дождя или из того, что вы можете пока не видеть. Ведь это выбор другого совершенно направления. Я уже не повторяюсь. Все то, что я сказала по 4 кубков, словно вам карты хотят еще раз повторить. И вот чаша, обратите внимание, впереди у вас туз чаш. Это как возможность, которая в ваших руках. И здесь вот эта чаша, ведь она практически стоит возле девушки. Но нам девушка так вот сидит как-то безрадостно и, самое главное, безэмоционально. Вот вообще, ее как будто, она как в какой-то прострации зависла или в каком-то безвремени и смотрит в никуда, вдаль. А тем не менее, да, вот эти 3 пустые чаши, они не имеют уже значения. Это как прошлое, что нужно отбросить, а нам судьба дает какую-то возможность. Но для того, чтобы взять, нужно хотя бы это увидеть. Вот об этом вам карты. Что будет меняться? Все же с учетом туза чаш и 10 чаш уделите внимание вопросам дома, вопросам семьи, вопросам детей. Вот здесь вот какие-то будут перемены. Причем, мои дорогие, счастье пытается войти в вашу жизнь.
А вы можете настаивать, потому что вы видите какой-то свой вариант, а вас как судьба ведет другой тропинкой, мои дорогие. Десятка чаш, посмотрите, что будет меняться. Здесь может быть сразу комплекс вопросов. Это может быть связано и с финансами, и с вашим местом жительства, и с переменами в плане у кого-то с переездом. Может быть встречи с конкретным человеком. И значит, нужно завершить прежнюю историю или перестать ждать того, кто не придет. Вам нужно увидеть, по сути дела, будущее. Предположить, что вы пришли на планету Земля, родились для того, чтобы быть счастливым. И карта вам об этом. Давайте мы рассмотрим дела, работа, бизнес, все остальные сферы. Итак, вот эта сфера достижений. Но тут нечего добавить. Аркан мир. Правда, вы получаете какие-то итоги. Но, видимо, этот итог его нужно, знаете, с благодарностью принять. Вам само пространство Вселенной, мои дорогие овны, пытается помочь. А вы словно упорствуете и говорите: а нет, вот я сейчас вот еще раз повторю, а вот потом... А возможности к нам приходят один раз, а потом возможности не будет. Так вот, какие-то добрые энергии, добрые силы пытаются войти в вашу жизнь. И по аркану мир сбываются наши мечты. Да, это опять же старший аркан. Вы зависите от силы внешних событий. Но у кого-то это может проиграться как больше возможностей в плане переезда. У кого-то это будет связано и одновременно с обучением или изучением чего-то нового и новыми планами, и одновременно, может быть, возможностями подвести с какими-то новыми методами прежние темы, которые вам не давали покоя, тоже какому-то знаменателю. Поэтому аркану нам где-то прогнозируют рост вашей популярности, если для вас это актуально. Предположим, вы что-то создаете сами, да, креативите, вы, может быть, пишете книги или занимаетесь каким-то видом творчества. Пусть вы ведете бизнес, но тогда карта подсказывает стать популярным или расширить собственные границы. Границы я имею в виду вашей известности напрямую. Может быть, это связано с интернет, я такое допускаю. И Уран в Близнецах – это все то, что связано с новыми цифровыми технологиями, с новым, ну, как ощущением мира, можно сказать и так. И вам выпадает эта прекрасная карта. Может быть, будет больше спокойствия вот именно, или, ну, как это вам передать, что определенности будет точно больше с 1 по 10. По крайней мере, вам пространство словно может демонстрировать какую-то возможность. Вопрос заключается в том, чтобы вы это захотели увидеть. Мне начали сетовать на то, что а у меня вот там не получилось. И по списку раз, два, три, четыре, пять, что там у нас не получилось. У нас у каждого, боже мой, 1000 чего не получилось. В более позитивном ключе собственные мысли перестроить, мои дорогие, и это для вас, да, как прибавляет сил и открыляет одновременно, и помогает самому себя или самого себя перенастроить на какой-то очень правильный лад, чтобы жизнь пошла с правильной ноги. И это все то, что касается ваших достижений. Финансы, сфера финансов. Второй старший аркан – отшельник. Отшельник – это не тот, который для себя, прямо скажем, какой-то материализм ставит во главу угла. Отшельник – это дервиш. И я люблю эту карту, что никто не мешает. Поэтому самому себе главное не помешать. А вверху 4 чаш. И все то, что я говорила. Возвышенное и земное. Но земного здесь меньше, а вот возвышенного больше. Опять же, это карта мудреца. У вас 2 карты независимого человека, как и иерофант, и какие-то, возможно, согласования в высоких инстанциях, важные люди или контакты с важными людьми. Например, это может быть еще какие-то структуры, куда вам приходится отправляться. Или, мои дорогие, вот со всем этим вы можете что-то изучать, как работа в интернет, изучать новые цифровые технологии, опять же, и тут у каждого по-своему. Может быть, это и язык иностранный, а может быть, потому что отшельник – это где-то путешественник. Он идет своим путем. Причем он идет вперед.
Это может показаться, что он ничего не делает или он обездвижен как будто в одной точке. Нет, вот просто он это делает медленно, он не берет реванши. Это ему помогает оставаться независимым, и он никому ничего не обещает. Поэтому по части, может быть, обещаний или каких-то обязанностей, я вижу, может быть такая тема, вам приходится пересмотреть, переиграть как будто, чтобы больше этой независимости было и на будущее. Но и это не есть вызов какой-то, это ведь отшельник, вот он изображен на этой карте, он в тени, и это у вас касается финансов. Поэтому финансы мы сохраняем. Тут для вас будет очень важно, ну, на что-то не потратить, как будто карта подсказывает. Овен, да, пусть у тебя на эту декаду материальное, но не совсем, хотя деньги есть, деньги будут, но тут они вам для чего-то нужны на будущее. Поэтому мудрец вам говорит, относись мудро к финансам. Здесь пока еще не все четко прояснено. Ты должен просто подвести что-то к определенному итогу, чтобы идти дальше. Любовь и личная жизнь, ну, у кого-то и разочарование, ну, и даже если мы находимся в союзе, к сожалению, без каких-то недопониманий или каких-то столкновений, да, с нашим близким человеком. Мы ведь два разных человека, и соединяясь в одном союзе, это не значит, что мы будем, ну, как заодно всю свою жизнь. Нет, все равно будут пробивать те точки, когда мы кардинально не согласны. Или когда мы в шоке, как это так вообще мог человек или поступить, или куда идут его мысли. Поэтому вам есть смысл все-таки что-то определить для себя. Тут у каждого по-своему. Насколько, в каком ключе вы будете продолжать союзы. Но карта говорит мир. Ты можешь примириться, ведь эти все арканы даже не обязательно на определенную сферу жизни, но это как-то вот оказывает влияние на вас. Тут будет важно договориться, чтобы вокруг вас какая-то более мирная атмосфера была, мои дорогие. И если у вас вот есть какая-то такая точка боли, вот эта тройка мечей, нам карта предлагает, это вот ваши эмоции где-то, выплеснуть, выплакать горе. Или позволить эмоциям нахлынуть, и они, как морская волна, сначала нахлынут, а потом будет отток вот этих эмоций. Они также схлынут, и вас это уже не будет цеплять эмоционально. Вот вас ничто не должно цеплять эмоционально. И где-то предыдущая карта «Отшельник», пусть это финансы, но может быть как раз и финансы, и ваши достижения одновременно перекликаются и еще и со сферой личной жизни. И личная жизнь – это не только любовь, а это то, что мы хотим осуществить. Да, разочарование есть, но карта нам, вот как эта девушка, обратите внимание, она в полном спокойствии, она лениво протягивает ножку и переворачивает вот как раз эту чашу, которая наполнена вот теми разрушающими моментами, которые нам мешают жить. И вот сейчас вот эти эмоции выливаются вот в этот омут и бесследно исчезают. Собственно, с чего началось? Тем и заканчивается наш расклад. На кону ваше счастье, новые возможности. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые овны. Я благодарна за ваши комментарии, за то, что вы смотрите мои видео. Подписывайтесь на мой канал, оставайтесь со мной. И будьте счастливы, будьте любимы всегда.